Всем привет! 19 сентября сегодня. Холодно на улице. Мы с собачкой дошли домой. Дальфуша, поздоровайся. Мы решили протопить каминчик наш. Смотрите, какая прелесть, да? Да. Щелкает страсть. Ходили в лес, грибов нет. Может, после дождя будут. Ну, вот так вот. Так мы топим. Камин собственной работы в действии. Видите, как работает хорошо? Тепло, красота. Да, кроль? Дальфушка. Ну что ты не здороваешься? Дальфуша? Дольф. Скажи привет. Я топлю камин. Скажи людям. Скажи, я топлю каминчик. Греюсь. А то там холодно. Вот на улице у нас холодно. Вчера была такая радуга. Радуга была обалденная. Да? Двойная. Такая красота была, страсть. Вот. А сегодня холодрыга, поэтому мы топим. Уже до 20 градусов прогрелся дом. Так что работает. Эта вещь работает. И не дымит. Видите, нету дыма. Красота. Красота. Городские строители топят камин. Греются и промокшие шкурки.